Знаете, сначала я прочитал, подумал, что это шутка. Поручил юристам проверить, абсолютно правда. На да. мой вопрос, почему вы дебилы такое делали, да, получил уверенный ответ, что мы так всегда делаем, что в каждом, а у нас исков тысячи, десятки тысяч, то мы, согласно кредитного договора, берем, ну, вот есть договор, там, штраф за это, за то, за то, за то, за то, за то. Вот все накапливается. Практика вместе с тем такова, что... Мы используем эту сумму как бы для усиления своей позиции. Да? Во-первых, как правило, в судах, э, украинские суды достаточно ну, лояльны в этом плане к штрафам, и такие суммы штрафов никогда не проходят. Вот это у нас рекорд, когда действительно прошло две инстанции. Там. Как правило, суд выносит даже решение в твою пользу, штрафа хватит, там, тысячу гривен. Бум, все. Мы такие вещи никогда не оспариваем. Второе. Э, решение суда надо еще и выполнить. Так вот, при решении суда... При выполнении решения мы, там, как правило, подписываем какую-то бумагу. И, ну, не знаю, каждый день на кредитном комитете мы аннулируем штрафные санкции. Был ли здесь, может быть, какой-то корыстный интерес кого-то из персонала? Ну, может быть, да. Мы посмотрим. Бесспорно, несправедливо. Полная чушь. Вот еще раз. По всем тем делам, которые выносятся на кредитный комитет, там, где мы что-то договариваемся, реструктурируем и так далее, мы штрафы, в случае, если мы договорились... С заемщиком, то мы штрафы охотно списываем. Иногда оставляем какую-то часть там, ну, на компенсацию наших расходов каких-то.